Оригінальні десерти від українського кондитера підкорили мережу. В їстівних шедеврах об'єдналися кулінарне мистецтво та архітектура, тому вироби виділяються незвичайними формами і неперевершеним смаком. Ніж приступити до створення ласощів, кондитер моделює їх у спеціальних програмах і продумує найдрібніші деталі. Адже за фахом автор десертів дизайнер-архітектор, смачним шедевром може стати і ваш сніданок. Звісно, якщо ви будете використовувати рецепти, котрі збирали наші журналісти. Один з таких до вашої уваги пропонуємо вже за митін. Доброе утро. Сегодня мы на завтрак будем готовить сырники. Для этого нам понадобится 300 грамм творога, 50 грамм сахара, одно яйцо, 20 грамм изюма и 50 грамм муки. Берем творог, разминаем его руками, всыпаем сахар, добавляем предварительно запаренный изюм, вбиваем желток. И смешиваем с половиной муки. Вторая половина муки нам понадобится для панировки сырников. Перемешиваем до однородной консистенции. Массу делим на 5-6 равных частей. Перед тем, как жарить сырники, нам, конечно же, надо предварительно хорошо разогреть сковородку, чтобы сырники не пристали и не напитались маслом. Очень важно в сырниках не забить их мукой. Поэтому всего на пачку творога у нас пошло 50 грамм. Они у нас получатся нежные и воздушные. Наливаем масло. Если появилось характерное шипение, значит сковородка уже нагрелась. Но проверить можно еще таким способом, посыпав немного муки. Выложили сырники и подождем 1-2 минуты. Золотистость корочки на сырнике можно поверить с помощью лопатки, перевернув его на другую сторону. Ну, вот красивая корочка, так что я думаю, что можно переворачивать уже все. Для того, чтобы сырники довести, мы сковородку накрываем крышкой и продолжаем жарить в течение 5-6 минут. Сырники, в общем, готовы, а в моем варианте сырники можно подать с медом и сметаной, но еще можно также их подать с ягодами всевозможными, что вам больше нравится, собственно. Выкладываем сырники на тарелочку. Ну вот и блюдо готово. Приятного аппетита и доброго утра!